Здравствуйте. Значит, сегодня будем разбирать клавиатуру Motospeed модель CK95. В клавиатуре где-то год. Проработала она буквально пару месяцев. Ребенок пользовался, ну так, скажем так, довольно активно. Играл в Fortnite. Ну и, соответственно, перестали нажиматься клавиши А и D. Ну, как бы при покупке клавиатуры мы понимали, что она не очень, ну скажем так, это не очень дорогая клавиатура, в районе $40. Поэтому, ну, как бы должна была проработать дольше. Но проработала всего пару месяцев, и вот уже проблемы с этими двумя клавишами. Разберем, посмотрим, что внутри. Ну и посмотрим, сможем ли мы починить. Так, для начала смотрим, откуда надо начинать. Значит, начинаем с вот этой части, откручиваем. Раз, два, три, четыре, 5 этих саморезов, шурупов. Сейчас посмотрим, что тут внутри у нас. И вот, кстати, есть еще одна клавиатура тоже. Когда перестала работать, купили Red Dragon, вроде как и подороже, тоже механика. Кстати, я забыл сказать, это механическая клавиатура. Значит, купили Red Dragon, тоже вроде как механика. То же самое она проработала пару месяцев, и у нее тоже та же самая проблема. Перестали работать те же клавиши. То есть это видно проблема не только именно в этой, а проблема вообще в клавиатурах такого ценового диапазона. Значит, открутили вот эти вот шурупы, саморезы, как оно там называется. Значит, и снимаем эти резиновые ножки. Под ними, по-моему, да, вот под ними тоже есть. Ну, снимаем их. И точно так же откручиваем здесь. Гарантийный талон почему-то стоял вообще вот даже не на пломбах. Абсолютно, я не знаю, для чего она здесь была приклеена. Толку-то от нее никакого. Так, а теперь вот очень важный момент. Сзади открутили, но крышку не снимаем. Не снимаем, потому как под клавишами у нас тоже она прикручена. Поэтому надо снять клавиши, посмотреть, где именно где она именно прикручена, и на этом месте снять клавиши. И тут довольно много этих шурупов. Поэтому смотрим где и снимаем клавиши и полностью откручиваем. Надо открутить полностью, не забыть при разборке можно сломать. Для снятия клавиш она идет в комплекте, это приблуда. И начинаем снимать. Вот где можно так залезть с отверткой, не трогаем, где нельзя снимаем. Так, ну вот открутили, все подкручивали. И здесь вот есть еще один момент такой, можно просто не до конца докрутишь, можно просто приоткрыть и сломать. Поэтому вот под этой вот наклейкой, ее тоже надо снять. Здесь еще должно быть, сейчас мы аккуратно подденем, здесь еще тоже они должны быть, эти шурупы. Сейчас снимаем.
Да, вот еще 2 шурупа. Поэтому аккуратненько откладываем. И откручиваем еще здесь 2. Смотрим, открываем, все, да, сняли, разбираем, переворачиваем. Так, и что мы здесь видим? Видим мы следующее, видим мы плату и больше не видим ничего. То есть визуально и добраться плату снять нельзя, так как свечи впаяны, свечи вот эти, они впаяны в плату. То есть для того, чтобы нам достать один свич, для того, чтобы нам достать, нам надо выпаять его. Выпаиваем каждый свич, припаян отдельно к плате. Плату снять нельзя, просто взять, оторвать, потому как надо выпаять все. Поэтому отключаем, отсоединяем шнур, для того, чтобы нам было легче. Так, и будем выпаивать. Берем паяльник. Так, значит, находим клавишу, которая не работает. Вот, например, пробел. Смотрим, где контакты находятся, и выпаиваем их. Значит, делается это следующим образом. Берется, вот, надо выпаять вот этих 2 контакта и надавить вот на этот, на вот эту пластмассу. То есть, таким образом мы свич просто выдавим оттуда. Поэтому берем, как нам будет удобней, прогреваем контакты. В этот момент надавливаем на пластмассу, выдавливаем свич. Конечно, паяльщик я еще тот. Но я думаю, тут проблемы-то особо нету. Главное попеременно прогревать контакты и не сильно давить. И таким образом этот свич можно выдавить отсюда. Вот у нас это и получилось. В общем, довольно, кстати, быстро. В принципе, ничего сложного. Сейчас еще чуть-чуть. Все. Так. Вкладываем паяльничек, берем свич. Ну и, соответственно, следующим этапом мы просто будем его разбирать. То есть сложного тут ничего нету в этой конструкции. Просто надо разобрать и посмотреть, что внутри. Возможно, там идут контакты, возможно, они окислились, возможно, еще какая-то, возможно, что-то попало все-таки в них. Но сейчас мы это и будем смотреть. Так, значит, смотрим, как оно тут крепится. Ну, тут 2 защелки, вот. Эти крепится довольно просто. Главное при разбирании не сломать. И внимательно смотреть, что там внутри теоретически идет пружинка, чтобы она никуда не выстрелила, не улетела. В общем, вот так поддеваем. И так. С одной стороны сняли, вот теперь надо аккуратно с другой, чтобы не лопнуло. Потому как если лопнет, надо будет потом приклеивать. Это лишняя головная боль. Так. Вот разобрали, открываем. Открываем. Смотрим. Вот такая вот конструкция свеча самого. Ничего сложного, одна пружинка, сама кнопка. Ну и смотрим, так вот достаем.
вынимаем пружинку и смотрим, что у нас внутри. Ну, конечно, можно взять, желательно взять лупу, потому как все такое мелкое, так мы не увидим. Сейчас возьмем фонарик, возьмем лупу и посмотрим. Так, ну, в принципе, видно, контакт вроде как окисленный. Поэтому возьмем спирт, попробуем просто его почистить. И тогда соберем, посмотрим. Соберем обыкновенный спирт. Забрызгиваем полностью эту кнопку. То есть хуже точно не будет от спирта. И можно взять ножик, можно взять что угодно, можно взять какую-то деревянную палочку, ну все равно, и почистить, попробовать почистить вот контакты. Ну, я использую вот такую вот приблуду. Я думаю, женщины знают, что это такое. Кстати, очень удобно. И очень удобно этой штукой чистить слоты под оперативную память. То есть реально удобно. Так, ну, в общем, по возможности прочищаем. Только желательно это делать очень аккуратно, дабы не испортить этот свич. Потому как придется перепаивать и ставить на какую-то кнопку, которую там очень редко или практически никогда не используем. Поэтому лучше это все делать максимум придели внимание. Так, ну таким же макаром берем второй свич, который у нас тоже не работает. Выпаили еще одну клавишу, значит взяли. Точно таким же образом разбираем. То есть, я думаю, что процедура несложная. Я это делаю реально первый раз. Я понятия не имел, как эти клавиатуры разбираются. Посмотрел в интернете. Особо таких вот роликов там не нашел. Поэтому решил, думаю, на свой страх и риск разобрать сам. И посмотреть, то есть, как оно будет. Ну, ничего сложного нету. Я думаю, что если у вас есть две руки, желательно левая и правая, то проблем нет никаких. Так, тоже заливаем все спиртом. Спирта можно не жалеть. Берем эту палочку приблуду и прочищаем контакты. Все-таки возможно что-то попало внутрь. Может быть чем-то была залита клавиатура, может быть ребенок мне не сказал. Ну, в общем, непонятно. Понятно только одно, что клавиши не работают. Поэтому по возможности чистим очень аккуратно. Так, ну все, в принципе. Дальше можем просто заодно взять и почистить ее всю. Залить ее, нам побрызгать спиртом, почистить. Все мы выпаивать не будем, потому как это очень долго и не имеет никакого смысла, потому как все вроде бы как остальные клавиши работают. Поэтому собираем все в обратном порядке. То есть собираем свечи, впаиваем их назад. То есть принцип точно такой же, как и разбирали. Я думаю, что сложности никакой особо не составит, если вы уже ее разобрали. Значит, собираем и будем смотреть, получилось у нас что-то или нет. Кстати, я хотел показать вот на очереди. Вот такая вот клавиатура Red Dragon. Значит, моделька. Вот такая. Вот такая вот модель. Вот такая вот клавиатура Red Dragon. Значит, проблема та же. Вот с этими же клавишами. То есть, не знаю, она еще на гарантии. Возможно, я ее отдам по гарантии.
А возможно, ее тоже разберу. И как бы, я думаю, принцип у них у всех одинаковый. Ну, в общем, будем посмотреть, как говорится. Так, сейчас собираем, смотрим, проверяем. Так, значит, свечи мы припаяли. Вот припаяли вот этот и припаяли пробел. Вот такая вот у нас получилась паечка. Ну, вроде как ничего. Я паять, я говорю, повторюсь, не специалист, но в общем сложного ничего нет. Используем стандартный набор, паяльник, флюс. В общем, вот так получилось. Сейчас мы ее собираем, но по возможности еще почистим. Пользуюсь моментом, пока она разобранная, просто побрызгаем спиртом, возьмем влажные салфетки, его протираем. То есть я думаю, что хуже мы уже не сделаем, так это точно. Поэтому, в общем, чистим салфетками, кто как предпочитает. И собираем. Так, клавиатуру мы собрали. Вот так оно все выглядит. Точно так же, как и до ремонта. Вроде как даже все удалось собрать, лишних деталей не осталось. Уже хорошо. Сейчас подключим к компьютеру, откроем банально какой-то документ чистый и проклацаем клавиши, посмотрим, получилось у нас что-то или не получилось. Так, подключаем клавиатуру. Так, вот она у нас засветилась. Проверяем, значит, какие у нас клавиши не работали. Это W, A, S, D, F. Ну, в основном это A и D. Смотрим. Так, А нажимается. D, которую мы перепаивали. Вот, вроде. Нажимается каждый раз. То есть никаких проблем нету. Все отлично. Так, пробел. Смотрим пробел. Пробел, как вы видите, нажимается. То есть все клавиши нажимаются. Ну вот. В общем, вот таким вот образом, не хитрым, ничего сложного. Можно самому в домашних условиях отремонтировать. Если, конечно, поломка какая-то такая вызвана каким-то там окислением, либо вы залили клавиатуру чем-то, не надо сдавать ее в ремонт. Если у вас, я же повторюсь опять, если у вас вы имеете две руки, желательно правую и левую, то есть можно сделать это самому в домашних условиях. Я ее разбирал первый раз. Как говорится, я до этого ее тоже не занимаюсь никаким ремонтом особо. Я ее вот посмотрел какие-то ролики в интернете, тоже в общем, как это все делается. Ну, то есть элементарно, все элементарно, без проблем, все разбирается, все в дальнейшем работает. Все, всем спасибо за просмотр, всем пока.